Обзор 29 сентября. Всем привет! Сегодня приехал камин. Это, грубо говоря, просто обогреватель декоративный, как выяснилось, который просто встраивается в стену. Вот здесь будет под него готовиться дырочка. Для того, чтобы заложить лишнюю дырку, пришлось разобрать крыльцо, там ступеньки на крыльце, потому что не было вот такого кирпича, его в продаже сейчас нет. Только гладкие есть, вот такой гладенькие стеночки. Пришлось разобрать крыльцо, чтобы выудить недостающие кирпичики с этим вот покрытием. Дмитрий, пожалуйста, поздоровайтесь. Здравствуйте. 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 Вот такой каминчик, очень классный, мне он самой даже как-то понравился. Прям вот сейчас начинает холодать, прям захотелось каминчик. Так что, но он электрический. Вот здесь разобрали этот. Тут вот крылечечко разобрали. Вот здесь были ступеньки. И тут доложим новыми кирпичиками новые ступеньки. Собственно, вот. А сегодня мы уже уезжаем. Сегодня двери поставили. Все больше и больше преображается. Ставили двери здесь, здесь, здесь и здесь. Очень долго занимает залепливать вот эти, значит, всякие эти отверстия. Вот эти вот страшные, прибитые в магазине. Значит, эти вот штуки. Все вот эти дырочки, промежутки, щели, так сказать, вот это все очень долго я замазываю. Тут буду красить. Вот, тут уже у нас карпет. Ну, короче, красивше и красивше становится. Все, мы погнали. Красотища! Фу. Очень красиво. Я тоже такой хочу. Очень круто.
друзья мои, ну вот, видите, я сегодня не одна. Приехал Сергей и приехал Дима. Я тут крашу. Сергей делает ступенечки, а Дима делает... двери на душ. Двери на душ делает. В этой комнате душ. Это та самая ванная, которую достроили. То есть вместо крыльца здесь просто было крыльцо какое-то непонятное, второе. Зачем оно? Еще 15-я выходная дверь здесь была. Вот мы здесь, не мы, а Дима с папой. Вот это все. Это, значит, построили. Тут еще не доделочки, тут еще не все закончено. Этот самый, вот так вот просто его стеночкой вот так вот достроили, и получился душик. Получился душик. Вот сейчас сюда будет устанавливаться этот самый стеклянная дверь. Заказали на Амазоне. Такая она тяжелая, не знаю. Дима тут, короче, с ней возится. А я там продолжаю покраску. Серега это тоже новый житель, значит, Америки, так скажем, вновь прибывший, который прошел через Мексику, тюрьму и вот эти все дела. Чего там спорят? Потому что, блин, Так, ну вот ребята тут. Ребята красят бетончик. Красят бетончик, потому что я медленно крашу и нечего Диме делать. Поэтому решили вот бетончик пока покрасить. Красят на 3, слабенькую. Дима надо рядом поставить и макать часто. А не вот это вот размазывать, эти 3 крохи. Потом будешь 2-й раз перекрашивать. Ноль реакции. Размажь пятна, чтобы не... О. И туда подгони к себе, чтобы ты макнул помазал. И вон там размажь, потому что будет пятна. Слышь? Где? Ну вон там он накапано. Будут потом пятна некрасиво. широкую, вот на широкую, да? Не смотрел ты видюху? А, еще они... Ступеньки, да, сделали. И на выходе, короче, красивенькие ступеньки. И даже купили какую-то, значит, плиточку. Плиточку купили для ступенек. Будет у нас очень красивая. Очень красивые будут ступенечки здесь. Не у нас, а в доме. О, такого цвета. Мне очень нравится. Такой графит. Класс. Такой красивый. Я такого цвета подберу краску, чтобы такого цвета был бы камин. Вот такие планы. Так, ну все, мы работаем дальше. Ну, тебе надо словить провод этот. Ты должен как по стуку понять, где он? Да. А какой-то нету? А какой-то нету пока. А он видит тебя в это отверстие? Не видит? А, Димас, теперь пробуй чуть... Ты ко мне лицом стоишь или как? Короче, пацаны тянут провод для этого. Для камина. Хотели тут дырку лупить, потом решили как-то через подвал.
В общем, веселятся. Так, ну вот покрасили. Не знаю, у нас целое ведро. Может, мы еще раз покрасим, потому что вот Дима заклеивал трещину, и она не везде хорошо взялась. Но вообще стало очень чисто и красиво. Это мы взяли красочку. Кстати, она была на скидках в Home Depot. Она для конкрита, и она была на скидке. Я спросила, почему на скидке, кто-то отдал или что. Он говорит, нет, просто эта фирма не делает больше такого вида краски, поэтому они распродают, типа, все, что есть. Battleship Grey. Такой вот цвет. Какой-то он сильно голубой, но я думаю, он высохнет, будет чуть темнее. У нас и этот крыша здесь мы закрасили такой тоже примерно. Ну, очень нарядно. Ну, мы, конечно, еще помоем. Вот это тоже будет закрашиваться, вот это все. Помоем, подчистим. Дверь там вот я тоже черненьким закрашиваю, потому что они такие рыжие, хотели менять, потом подумали, что как бы эти двери для этого дома очень даже хорошо. Я вот их покрасила, она сейчас матовая, но я еще буду лаком делать ее, обрабатывать. Тяжело их красить, много вырезов. Короче, там это вся резьба, там это, в общем, тяжеловато, но нормально, по чуть-чуть. Ну вот, короче, вот так вот сегодня сделаю. Хорошо, мне нравится, классно. Чистенько стало, красиво, без пятен. Крутяк. А еще, когда красят гараж, что потом еще есть еще одна штука, которая покрывают для блеска. И пол тогда не такой, а он еще, значит, блестит. Он таким еще, значит, размазывать такую штуку специальную. И он мало того, что покрашенный, он таким еще блестящим таким, значит, покрытием. Тогда вообще никакая грязь не липнет. То есть, понимаете? Вот мы хотим себе когда-то гараж, неизвестно когда, но вот так сделать. Мы сейчас это выяснили, когда уже вот выбирали краску, то выяснили, что краски мало. Надо еще таким вот слоем каким-то еще вот покрывать. Ну, то есть отдельно продается. Там можно какие-то вкрапления такие вот еще добавить, такие вот, как вот нарезанные, значит, серпантин или как это, кусочки целлофана. И он тогда еще такой вот блестит и такой он нарядный. И тогда он глосс такой, значит, с блеском. Такое покрытие с блеском. Ну, тут мы уже этой ерундой заниматься не будем, конечно. Тут мы просто обновляем внешний вид. Здесь тоже было покрашено когда-то очень давно, видать. Что-то слезло, что-то не слезло. Тоже все это покрасим. Будет нарядно. Вот эти штуки я уже покрасила. Они тоже были облезлые, вот видите. Но я вот этой вот краской черной покрасила. И очень освежился сразу вид, потому что они были ободранные, страшные такие. Очень сразу оживился вид. И вот эти вот тоже. И еще на бэк-ярде надо покрасить эти черные штуки. Ну, в общем, старое сдираем, новое красим, отмываем и наводим чистоту и порядок. Достали вы, да? Че? Достали? Да. Молодцы. Друзья, всем привет! Я забыла поздороваться, а я забыла. Сегодня производятся электрические работы, устанавливаются лампочки, подкрашиваются уголки, проверяется качество покраски, проходится, так сказать, чистовая. Дима не дает ни дня и сразу по сырой краске устанавливает розетки, ну, по полу сырой.
делает вот такие вот, значит, вот люстрочку такую купили. Я сказала, надо черненькая. Она, кстати, не черная, она aged bronze. Я бы так сказала. Ну ладно. Будет черный камин. И вот надо, чтобы что-то черное еще было, чтобы было такое немножко перекликание. Здесь вот такую вчера установили. Мы даже себе такую купили, она на распродаже. Мы себе в коридор такую купили. Правда, она беленькая. Ну, не знаю, может, не в коридор, может, детям в лофт повесим. Такая она. Вам очень симпатичная. Не знаю, не светится или нет. Не, еще тут нет света, окей. Ну вот. Пока работаем вот над этим. Вот это вот установили, помните? Вот эту штуку. Вот. И вот потихонечку идет процесс. И приобретает какой-то вид полноценный. Ну, умничка, давай дальше. Вот и проверим, как у тебя там. Фейлы! Фиксируем фейлы. Только что вот так держали. Все. Сделай так. Сейчас все спортят. Я пошла. Рамочку уже. Может, ее белую оставить? Может, нормально. Все? 4.